нашем видеообзоре мы представляем печь-костер Relax 18. Объемом от 14 до 18 кубических метров. Парные для данной печи у нас предназначены. Эта печь обладает зольником. Для удобного сброса золы и его выкидывания. Колосником. Чугунным колосником, обращаем внимание. У многих производителей печей колосник металлический. Потом, что у нас в данной печи есть? Смотрим. Дверка. Дверка у нас большая, стеклянная, хороший обзор огня. С логотипом костер, тоже красивый логотип. Да, стеклом 45 сантиметров по диагонали. Эта дверка имеет возможность открываться, как тоже обращаем эту особенность. У многих производителей большие дверки открываются только в одну сторону, а у данного производителя дверка может открываться как в правую, так и в левую сторону, только стоит переставить вот эти штифты с одной стороны на другую. Снаружи у нас портал у печи. Выполнен красиво, декоративно. Он закрывать будет щели, которые у нас будет между туннелем и стенкой. Сверху мы на печи, что мы видим? Каменку. Каменка закладывается у нас 60 килограмм камней. То есть довольно-таки большая каменка. Развитый конвекционный кожух, который позволяет очень быстро нагнать парной температуру. Камера вторичного дожига газов. Предназначена для дожига газов, которые выделяются при горении дров. Внутри в камере вторичного дожига газа мы видим пластину для дожига газов. Сама камера выполнена вогнутой вовнутрь из нержавеющей стали снаружи. Снаружи вообще из нержавеющей стали верхняя часть камеры. Эта нержавеющая сталь позволяет воде очень долго задерживаться на ней и выкипать и давать хороший мелкодисперсный пар. В отличие, допустим, от вот таких печей, где вторичная камера у нас поката, и вода будет с нее сливаться и вытекать дальше туда, на пол. Вот. Во вторичную камеру, данная вторичная камера является полноценной, потому что здесь происходит полноценный дождь вторичного газа. В нее добавляется воздух по вон тому каналу из нержавеющей стали. Да. Воздух туда заходит, попадает из зольного ящика напрямую. Здесь получается, что когда воздух попадает в вторичную камеру дожига, и включается дожиг. Если воздух не будет попадать, то дожига не будет происходить.